8. Соколов Антоша. Держи. Это не те подарки, Миша. Давай, открой, что надо сказать? Говори спасибо. Здоровья. Да, это Дедушка Мороз. Где можно расположиться? Держи. Сладкий подарок, Олежка, да? Вот. О, на месте. Да? Я рад. Елена, 6 лет. Держи, Еленочка. На здоровье, Саша. 3. Держи. Сладкий гостиниц. Давай. Все унесет. Ай, я хочу Держи. Вот тебе гостиниц. На здоровье, воспитанникам. Здесь я сфоткаю. Вот, держи. Здоровья. А здесь девочка кухня будет готова. Пойдем. А что, полежать? Здоровья, слушайся, воспитателей. Держи. Так, Будешь? сейчас. Сладкий подарок. Подожди. А потому что у него 2 держала. Орешка. Пешочек, да, и песенка. Новым годом. Питание. Сейчас потом разберем. Да. Давай. А вот она. Это кому-то. Ой-ой-ой. На здоровье. Они-то, да? На здоровье. Слушайся воспитателей. Спасибо! Ура! А мне достаточно? Надо, тебе никаких подарков нет. Надо, Пока. Пока. До свидания. До свидания. Спасибо. Смотри, когда...